Хоба. Это наши соседи откапываются после вчерашнего урагана. Они вчера вообще не чистили. Их дома не было. И вот сейчас вот смотрите, да? По пояс. По пояс. Да. И у нас тоже не фонтан. Да. Придется опять чистить. Вровень практически. Это я со второго этажа снимаю. Из нашего дома. Дорога-то ничего. А здесь как и не чистил, да? Ого. Уже скамейка почти по самую грудь. Да. Весело. Вот Чикаго. День сурка. Как день сурка, так откапываемся. Почти каждый год так. Хоп. Ну вот, а это наш задний дворик. Вообще все в снегу. Еще выше. Ну, я говорю, вчера снег шел где-то до 5, потом прекратился. И потом опять начал, и где-то, я не знаю, я в 11 лег спать, он все шел и шел, но уже не такой сильный. Здесь-то никто вообще убирать не будет. Да. А там он тоже. О, машинки стоят. Красота. И сейчас минус 12 уже. Снег весь уже плотный стал. Вот так вот. Это Чикаго, детка. Хоба. Ага. Вот мы и на улице. Солнышко светит. Сейчас сколько? Часов 8:30 примерно. Соседи уже все расчистили. Видите, как хорошо у них получилось. Ладно, а что у нас? Мы вчера гараж раздвинули, как говорится, внутри все. Машину загнали. Не знаю, куда наступить. Наступил. О! Вот теперь у нас вот так красиво. Вот что я вчера чистил, что не чистил. Никакой разницы. Одна лягушечка торчит. Угу. А, вчера у меня тут стоял дрова рубил под вентилятор. Так вентилятор сорвало, там одну лопасть. Пришлось все снимать. О, птички кричат. Поют, вернее, хорошо. Так. А, ну вот сосед выезжает нормально. Молодец. О, мороз и солнце, день чудесный. Ладно, мне еще сегодня поработать придется. Пока-пока. Хопа. Ну просто я любитель птичек, заодно уж и птичек сниму. Вот здесь вот они. Так вот. О, улетели все. Ну не все. Оп-оп. Я им тут домики сделал. Вон они, вон они, вон они. Собакин, ты что подо мной ходишь? Вот они здесь вот живут. Только клювы торчат. Оп. Да, вон, нет, ни одного клюва не торчит пока что. Ну ничего. А, вон в тех домиках тоже. Там им теплее, конечно. Кушают что-то. И улетели. Ну ладно, все, пока. Хоба. Это опять я. Вот начал я тут копать немножко. Здесь вот на крылечке почистил. И сделал здесь такую яму, что ли. Чтобы сюда зайти. Вот лопата стоит, видите как. И немножко поснимать. О, красота какая, да? Вот оно все. Вот они. Снежные кучи навалены. Ой, солнце в глаза. Снег блестит. А, ну вот соседи вы уже видели. Видите, как молодцы, почистили. А там вот почистили уже местная коммунальная служба. Это у нас парковочка. Елочка какая симпатичная. Ну, в общем, как-то так. Я продолжаю. У меня еще море работы. Как вы понимаете. Опа. Вот вслед за лопатой и туда, и туда. Ладно, пока-пока. Оба.
И это опять я. Ну и сейчас я уже в машине сижу на пассажирском сиденье. Вон я как классно почистил все. И поедем смотреть по дороге, что, где, когда. Что у нас в деревне творится и так вокруг. Вот здесь вот горка такая, детишки играют все время, сейчас их нету. Вот, видите, какие горы снега. Навалено все. Сейчас я локоть прислоню поудобнее. О! Это вот здесь вот участок продается. Давно продается. Если кому надо. Вот тут тоже. Да, целый день сегодня. Тыр-тыр-тыр-тыр-тыр-тыр. Все лопатами работают. И этими, как их, ну, какими-то такими машинками. О, как красиво. Вот зима у нас такая вот. В Чикаго. Кто спрашивал? Чикаго на широте Баку и Стамбул. А зима у нас вот такая. В Баку такого отродясь не было. Про Стамбул я не знаю. Собственно, я в Баку-то не был ни разу. Вот такая снежная дорога. Зимняя. Сегодня 2 февраля, день сурка. А интересно, надо будет вечерком послушать, что он там, этот Фил, вылез в Пунксатоне. О, правда, какой вы. О, какие. О, елки-мотанки. Красивые. А вот еще. Солнышко жарит, но это все равно сейчас минус 6, так вот минус 7 где-то. Вот. На дороге соль, поэтому она такая приличная, сухая. Ну, еще немножко проедем. В эту дорогу уже знаете многие. Я тут все время снимаю. Просто вот сегодня после 1,5 суток снегопада. И что? Ну, видите, дорога отличная, конечно. О, такие вот. Ну, в лесу, конечно, снег. Тут лесок такой небольшой у нас. Вот, ну, а по дороге ехать можно. Вот такая у нас зима. В Чикаго интересная. Сразу все сработали. Все почистили. Ну, и мы сейчас едем по магазину. Потому что вчера не было никакой возможности. Ну, можно было выехать, но такая пурга, там все это. Ветер жуткий. Ну ладно, я не знаю, буду я сегодня снимать или нет. Пока-пока. Хоба. Вот здесь плохо почистили паркинг. Хотя и город, и вон снега есть, но они небольшие. И видите, вот, ну что это такое, это несерьезно. Магазин-то серьезный такой, неплохой вроде Джой Лоско. Ну вот, поработали не на славу, надо сказать. Ладно, о, вот там горы. Вот там мы сейчас едем в Garden Fresh, такой магазинчик есть, за овощами. О, там город снега. Ну, мы сейчас поближе подъедем. И слева такие барханы. Ну, сейчас я слева-то никак не сниму, я же справа сижу. Так. Сейчас. Поедем. От солнца светит, прям по глазам бьет. О, какие. Вот там хорошо поработали, да? Снежок почистили. Я так думаю, что там на парковочке возле магазина будет все нормально. А, вот здесь вот тоже снежок. Ну, в общем, понятно. Общая ситуация понятная, да? 1,5 суток шел снег. Все завалило к чертям. Я сегодня 3 часа ковырялся с утра. Вот. А здесь просто техникой. Раз. И все чистенько, все культурненько. Все аккуратненько. Дар. Все ремонт. Как зима, что-то ремонт у нас тут. Да вообще-то и летом тоже. Довольно часто. Вон какая техника стоит. Все что-то ремонтирует. Ну ладно, сейчас заедем. Я просто убедюсь, что парковка нормальная. Вон сколько снега. Ну, у них техника здесь приличная, конечно. Не, ну здесь ничего. Здесь нормально. Можно идти в магазин. Вот он, Garden Fresh. Сейчас будем покупать овощи, арбузы и всякие другие апельсины. Все, на сегодня. Пока-пока.